что ты чуешь? тебя в горло прям убили. Да нет, выглядишь, тебя чую, Я так. обозлился. О, и... Наушники чую, подягну и чую, как ты размуляешь. Видите, это как-то что-то перепутано. Наверное, ты слышишь, чует носом. Запах. Я? Не... А не это. Ты украинский. Хуяк, ты так. украинскую не знаешь. Я не считаю то, что это самостоятельный язык. Я ты... считаю то, что это деревенский русский. Он отвратительно звучит, как изуродованный русский. Да чего вот это сказал? Свое, мнение субъективное. Ты тоже на такой же имеешь Субъективно это как? Субъективно думка, так? Да. Друже. Ты что скажи мне? Ты чё мне скажи, ты не воюешь? Я, что я не воюю? Не на часе. Что сыбався? Не на часе у Хеланд. Какая это разница? Да, это... один еб... Не на часе. Там воюют только российские мовные. Чего так? А, да, так, так, так. Так, что? так, только... так, я так, табе... так, Говори, я говорю, я, табе, я, я почую. что ты, что ты с Харькова. С Харькова или, блядь, с Харьковского языка русского русский нема, есть харьковский язык. Есть киевский язык, и Харков. одесский язык смотри смотри я тебе не про это говорю а про потом что? скажешь это я говорю что ты с Харькова там или с Одессы откуда-то с восточной части ты задал мне питание чему я не воюю ну ты же русскоговорящий я не воюю потому что не на часе а когда всех ты, ты съебался. Тут, зараз воюю только Люди, которые разговаривают российскую мову, так? Ты, ты имеешь в виду, в Украине пошли воевать за так, Украину тирки, только те, которые говорят по-русски? Так, только русскоязычные. Так, или я... нет? Ну, с ну, наши, тебе, наши, слушай, ну, тебе наши пацаны там разговаривают на русском, да? Точно так же, как и ты, да? Разговаривают. Да, точно боюют. так же, как и ты. Да хуй... Да, я а не особо слежу за тенденцией. А я украинец. Который да, добросовестный, ухилянный. Так. Да, не на, да. на часе и яка разница? Не знаю, а, мне просто ли? интересно. Вы просто вы? интересно. Смотри. Я на тебе просто давайте? так скажу, да? На что мне делается? На что? Смотри. На что делать Если на бы. На что мне делаете, если бы в Россию какие-то войска... На что мы не доверяем? То, что я говорю. Так, на что ты говоришь? Честно Безусловно. Давай, давай, говори свою думку, давай. Смотри, если бы... На я, я просто в отличие а. от тебя... ну Ты, ты трус, я нет. Что, что, трусы? Какие трусы? Трус. Трус, трус который ты, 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 трусится трусы. И боится. Что, что, да? трусы? Я ты трус. Я... я, при чем тут трусы? Да, ты трус, смотри. Какие трусы? И... Я то могу, в принципе, в открытую сказать, я да, потому что если там в России кто-то придет, трусы? я за Путина воевать не буду, что он пидорас. А ты трус, ебаный. Какие трусы? что ты мне какие трусы, трусы, что трусы? Ты больной, ты же русскоговорящий, блядь, идиот. Что, что за трусы? Скажи мне, будь ласка, что ты за трусы? Трус. Ну что такое трусы? Трус? Что трусы? Ты, ты трус. Трусы. Человек, который боится, который трусы патологически, блядь, чувствуешь так. страх. Который, можно блядь, купить, за детскими друзья. переговорками можно. прячет, блядь, а свою просим, трус. можно трус. Который, с точки зрения Украины, скорее всего, ты уже уголовно ну, а присутствуемый. Мы тебя раскусили. Сколько ты живешь в Украине? Где живу? Ну, Господь, блядь, живешь? что там, что Скільки там в что, ебану, Это твоя что? хата? Это моя да. Так, твоя хата. Моя... Точно? Знаете, чем... Відрізняється України від москаля. Ми вже всі разом це знали і вже всі це говорять. Що москалики завжди брешуть. От-от вам є. Я-ні-ні, наслід... не, не, слушай, я не до кінця. ти говори на родному язиці за мною. Я ти... розмовляю українською. Це моя рідна ти... мова. Я українець, ти з міста? по національності я українець, ти по значно... паспорту я України. И мама Хочу, -ну не украинка мама я украинка. Секунду. Дай мне было ска. Дай пять секунд. Просто трус, который съебался. Трусы можно купить и доходить. Я все пірну. Хладно, мозгаем, давай. Друзі, от бачите, самі настоящі оці ждуни русського міра ми побачили, як вони виглядають. Говорять, що не буде. що попав. Чекають рускіму. Не говорять, де живуть, бо бояться. І починають прикриватися. То окохами, то чого не воюєш, то та сюди, то рукою Чого ти це? Так що. Підписуйтесь на мій канал. поширюйте українці, допомагайте збройним силам, всі реквізити підійдуть. Дякую за перегляд і Україна переможе.